2025 году было зарегистрировано 28 преступлений в отношении отдыхающих, из которых 13 были тяжкие. Раскрыто было 19. Значит, в 2026 году было зарегистрировано 22 преступления всего в отношении отдыхающих. Это статистика с мая по июль. Та работа, которая проводится, и патрули, и вот эти новые группы, которые были созданы по поручению министра, куда входят спецподразделения. Вот вся эта совместная деятельность, она как бы нацелена на именно вот такие результаты. Скоро у нас начинается учебный период, из-за чего на улицу будут въезжать огромное количество наших граждан. У нас зачастую, вот, если возьмем, к примеру, город Сухум, в утренние, обеденные периоды, да, вот, огромные пробки образуются. Ну, соответственно, что мы сейчас работаем над этими вопросами, а работа ведется следующим образом, что мы получаем практику, в первую очередь, уже передовых, так скажем, технологий в различных городах Российской Федерации, где уже применяется это оборудование для того, чтобы фиксировать эти нарушения, неправильные парковки и многие-многие другие способствующие созданию вот таких ситуаций в городе. Привлечено к уголовной ответственности 86 лиц. Представляете, это все те люди, которые, в принципе, напрямую имеют отношение к распространению, обороту наркотических средств. Выявлено также 10 закладчиков, если так взять цифры, 3 преступные группы. Когда мы говорим о преступных группах, мы должны понимать, что преступные группы – это те, скажем, группы лиц, которые непосредственно организовывали каналы поставок в Республику Абхазия. Мы сумели наладить тесный, очень конструктивный контакт с нашими коллегами из Российской Федерации, так как мы сегодня видим, что основной поток наркотиков идет из России. Мы с ними наладили контакт, и у нас есть результаты по предотвращению каналов совместных, по задержанию организаторов каналов на территории Российской Федерации. Мы ни в коем случае не говорим о полном изъятии оружия у нашего населения. Ну, как бы, многие, мы понимаем, что традиционно подходит, что у мужчины, у абхаза должно быть наличие оружия. Пожалуйста, проблем никаких нет. Есть оружие у резервистов, есть оружие у обычных граждан, ну, кому позволительно сегодня по определенным, скажем, законным требованиям носить. Из числа изымаемого оружие, которое сегодня законом непригодно для использования. То есть это в основном пистолеты, переделанные из охолощенного в боевой. Такая проблема у нас существует. Это связано с тем, что на территории Российской Федерации этот вид оружия, то есть охолощенный, в свободной продаже находится, его можно спокойно привезти в Абхазию. Наши умельцы, дельцы быстренько его переделают в боевое, соответственно, эта конструкция, в первую очередь, очень опасна для использования. Она не подлежит ни регистрации, она подлежит только изъятию и утилизации. Внешний фактор работы с нашим населением в категорической форме неприемлем. Я против такого рода действий, а скажу вам почему. В первую очередь, спасибо, что люди понимают, что сотрудники работают на износ, это действительно так и есть. У нас такое понятие, как выходные дни, не должны существовать, потому что мы охраняем покой и порядок в нашей стране. Что касается применения практики, в том числе наших российских коллег, она в Абхазии работать не будет. У нас есть свой подход, у нас есть свои понимания, тем более помощь каких-то других ведомств или подразделений в нашей стране, я считаю, это не столь необходимо. Я считаю, категорически ненужной, даже могу сказать так. Мы сами можем справиться.